Здравствуйте, мои друзья! Меня зовут Татьяна Каталымова, и сегодня хочу с вами поделиться своей историей. Ровно неделю назад, да, сегодня среда, я записываю видео, а в прошлый четверг была такая ситуация. Я с утра уже сходила в тренажерку, потом у меня была арома-встреча, проводила арома-встречу две женщины нижегородские, одна из них доктор. Это мне достаточно было так нагрузочно, потому что я чувствовала определенное недоверие, что эфирные масла так работают. Но вот та история, которая следом идет, она 100% подтверждает, что эфирные масла работают просто самым замечательным образом. Так вот, я пришла домой и чувствую, как-то у меня как-то жарковато, и я подкашливала. Дети у меня, внуки вернее, один в садик, другой в школу. Сначала один болел, кашлял, да, но выздоровел, следом за ним другой, уже без врача мы его сами, ну, врач, потому что справка нужна, он ходит там в бассейны на всякие разные занятия, да, спортивные, вот. И поэтому пришлось вызвать. Но мы, конечно, пользовались только эфирными маслами. Дети здоровы, а я, видимо, все-таки хватанула. Вот, не знаю, то, чем они там заболели. И как-то не особо обращая внимание, потому что энергии хватало, ну, подкашливала, думаю, ничего, это мелочи жизни. И у меня уже температура. Думаю, что-то тут вот мне не нравится, что-то тут не то. Я говорю: доча, сделай-ка мне, пожалуйста, инфекционный протокол. И днем, вот представьте, да, она мне сделает этот инфекционный протокол, и я чувствую, у меня прям вот я легла поспать, да, померила сначала температуру, у меня, вау, температура 39. Думаю, ну круто, поэтому и решила инфекционный протокол делать. И намазывала себя, вот рассказываю, что делала. Брала фракционное кокосовое масло и капала просто в ладошку перечную мяту и лимон. 1-2 капли, сколько попадет, и наносила себе на стопы, под коленями, запястья, локтевые изгибы, шею. Прямо делала это несколько раз. И вот инфекционный протокол, и я чувствую, что у меня так потихоньку начинает снижаться температура. Меряю, уже смотрю, 38,5. Думаю, ну все, можно со спокойной душой заснуть. Я проспала, наверное, часа 2, вообще не слышала, несмотря на то, что дети уже пришли там и скакали и веселились. Я проснулась и меряю температуру, а у меня где-то она 37,1. Ну, это я померила не совсем сразу, а через какое-то время. Ну, в общем, температура у меня была примерно, я так посчитала, по времени часов 5-6, вот так. То есть инфекционный протокол срабатывает 100%. Внутри я пила эфирные бомбочки. Вы знаете, они разные составляющие. Я вам скажу, что я делала. Я брала Онгард 2-3 капли, сибирская пихта 2 капли, лимон капля 2, сколько попадет, орегано капли 2-3 капала и турмерик, куркума. Получилось у меня примерно 10-12 капель в одной капсуле, и я выпивала в течение дня, наверное, ну, может быть, 3 раза. Вот сразу я почувствовала эффект. И уже вечером на ночь еще попросила дочь: сделай мне дыхательный протокол. Я сейчас вам расскажу про инфекционный протокол. Вот смотрите, из симфонии клеток у вас у огромного количества есть эта брошюра. Инфекционный протокол рекомендуется в следующих случаях: бактериальные инфекции,
болезнь Лайма, боль в горле, вирус Эпштейн-Барра, вирусные инфекции, гепатит, грибковые заболевания, грипп, дрожжевая инфекция, запор, иммунная поддержка, инфекции, кандидоз, круп, малярия, мононуклеоз, опоясывающий лишай, паразиты, пневмония, простуда, стафилококк, стрептококк. Вот это все рекомендуется именно Бойд Трумэн рекомендует в следующих случаях. Что туда мы наносили и каким образом? Ладана вот в бутылочке у меня уже не было, у меня был только в роллере ладан. И ладан куда наносится? На область шеи, дышать и стопы. А дальше что делала дочь? Просто брала фракционное кокосовое масло в ладошку и капала по 2 капли. Орегано, тимьян, онгард, ароматач, лемонграсс, мелалиука, мелисса туя и мята. Просто наносила на спину и на стопы. Потом горячим полотенцем закрывала мне спину, сверху и еще полотенце, и сверху одеяло. Вы знаете, ощущение было холода. Я говорю, что ты мне какой-то... Вода не горячая, она снимает. Она говорит, мам, ну уже кипяток, я прям в руках не могу выжимать. Перчатки одела. Прям горячий кипяток, а я чувствую прямо холод. Я понимаю, холод – это энергия болезни. И вот эфирные масла с этим очень хорошо работали. И дальше температуры не было, но я кашляла. И вы знаете, откашливала, ну так я еще никогда не откашливала. Такая прямо коричневая слизь, даже с прожилками такой какой-то, знаете, не красной крови, а какой-то прям коричневой. Думаю, это круто. Ну, конечно, я еще перед этим работала со Стеллой Сол, ходила на ее занятия по психоэмоциональному состоянию. И, конечно, у нас там было психоэмоциональное состояние, я неправильно сказала. Это психосоматика. Психосоматика. То есть выдыхала все свои, знаете, как накопленные в организме, в подсознании, то, что я когда-то не сказала, не высказала, начиная с детства. И дыхание там мы делали вообще 1,5 часа. Ощущение потом, ну просто расслабление, отдыха. И думаю, скорее всего, что вот просто у меня пошел вот этот глубинный процесс очищения на физическом уровне, потому что на тонком плане он, скорее всего, что он прошел и эффективно прошел. И сейчас я выкашливала на физическом уровне то, что у меня накопилось. Но физический уровень требует ухода за собой. Вот эти эфирные бомбочки вот в течение недели я обязательно принимала. Кроме этого, вечером, это мой любимый зендокрин, без которого я практически никогда не живу. То есть 21 день, неделю я делаю на фенхеле перерыв, потом опять продолжаю дальше, потому что мы живем сейчас в таком мире, токсичном мире. Так вот, я вам хочу сказать, что 2 дня я была дома, дочь делала мне дальше протоколы инфекционные, и вечером еще делала дыхательный протокол. И я просто рассказываю, в четверг была температура, пятница, суббота я была дома, в воскресенье я уже пошла в тренажерный зал. Ну, думаю, сделаю себе небольшую нагрузку, но позаниматься надо, потому что прям тело просит, оно уже привыкло, просит тело. Я пришла, и когда стала включаться вот в эту работу, я сделала все, что я делала обычно. То есть это меня тоже удивило. И, конечно, я всегда беру в тренажерный зал, у меня такая бутылочка, пол-литра, в которую я капаю. Ну, когда лимон, когда мяту, ну, когда что мне захочется. Я пила, конечно, эту воду, все пол-литра я выпила, отзанималась по полной программе 1,5 часа в тренажерном зале. Вот, и теперь не пропускаю. В понедельник пришла
на йогу, рассказываю своей Наташе, она преподаватель йоги, она говорит: я на вас смотрю, вы на больную не похожи. Я думаю, что вы сейчас на меня смотрите и думаете, на больную я не похожа. Но я вам хочу рассказать, что вот эта вот вещь, это просто изумительная вещь. Обязательно, если у кого нет, обращайтесь ко мне, и я вам помогу с вот этой брошюрой, потому что она дает возможность работать в таких случаях, когда вы не знаете, как себе помочь. Потому что, вы знаете, ну, еще могу чуть-чуть рассказать. У меня есть еще 3 минутки, чтобы вас долго не задерживать. Я когда и была в отпуске, обратно ехала в поезде и познакомилась с женщиной. Женщина моложе меня практически в 2 раза. Она сразу у меня спросила: Татьяна Ивановна, чем вы пользуетесь? Почему у вас такой цвет лица? Потому что у нее цвет лица, конечно, был достаточно, ну так сказать, она говорит, у меня все время темные круги перед глазами. И я ей вот дала один пробничек, ну знаете, когда в поезде, рассказывала пробничков, я там целую кучу ей всяких разных надавала. Она вечером легла спать с намазанным дыханием носом, утром проснулась, нос не заложенный, и она говорит, что такое вы мне дали, это какое-то чудо. Ну, в общем, что я вам могу сказать? Она мне звонит, вот буквально, может быть, недели 2 назад, и говорит, что мне делать, я заболела, дышать не могу, кашляю и так далее. Я говорю, ну, конечно, вызывайте врача, ну, что можно, чем вам можно помочь, так как у меня в Ессентуках уже есть моя команда, которая там образовалась от того, что тоже люди увидели эффект, вот я сказала, сходите, позвонила, договорилась, что есть у тебя, сибирская пихта, целая бутылочка. Я говорю, давай хотя бы сибирскую пихту и зендокрин в маленький пузыречек. Вот дочка приехала, взяла, и та просто стала намазывать. 3 дня намазывала, накапывала, зендокрин я ей накапывала, пила вовнутрь. Что вы думаете, она мне уже через 3 дня звонит совершенно с другим голосом, совершенно, вот, понимаете, абсолютно, говорит, Татьяна Ивановна, мне стало легче, я себя чувствую, просто вообще у меня процесс пошел. Вот теперь, понимаете, теперь у них там, оказывается, целая куча всяких знакомых, они живут там в какой-то станице. И теперь спрашивают меня про всякие разные проблемы, которые у них возникают, потому что они увидели эффект, уже пошел уже и с другими людьми. То есть это работает вне зависимости от того, верите вы или не верите, боитесь вы или не боитесь, потому что животные откликаются уровнем своим здоровья, их нельзя зазомбировать. В общем, я вам рассказала свою историю. Хочу сказать вам, кто еще только-только начинает, начинайте потихоньку, потому что эфирные масла очень мощно работают. Результат вот тот, о котором я вам сегодня рассказываю. Вот. Всего вам доброго. Желаю всем самое главное – здоровья, внутреннего спокойствия, потому что эфирные масла нас защищают и дают равновесие нашей нервной системе, чтобы мы не волновались, не переживали. Это действительно очень мощная защита. У кого есть вопросы, пожалуйста, пишите мне. Если вам видео понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И я буду рада объяснить, рассказать и помочь всем, кому в этом есть необходимость. Всего доброго, всем пока-пока.